Привет. Так, сегодня какое у нас там, не помню, какое, 9 января, 19 год. Машинка Kia Rio, 15 год. Прошла она у нас 40... Вспышка, конечно, ну вот 49 303. Вот. Какая-то херня. Слышится постукивание. Вот сейчас вот оборотов 1000, ну меньше, в смысле, она прогретая, сейчас прошла сотни километров, прогретая хорошо. Вот, и слышно какое-то слышно постукивание в районе второго цилиндра. Что такое, я не знаю, началось это, ну не знаю, может 10 назад, больше, в общем, год назад, прошлой зимой. Вот, какое-то количество времени я, в общем, на холостую тарахтела она зимой, по несколько часов приходилось. И как-то я заметил, что как будто бы после этого началось вот эти постукивания. Летом я не помню, не замечал. В последнее время что-то опять начал замечать. Вот сейчас их не так слышно. Ну, слышно так слегка, когда в салоне тихо. Нету как бы музыки, ничего, посторонних шумов, в округе тихо. То есть как бы сейчас я в гараже нахожусь, да? Вот. И слышно это постукивание. Вот послушайте. Дизеление такое своеобразное. Вот особенно, когда подгазовываешь до 2000, 2,5, и когда оборот начинает падать, вот прям очень хорошо слышно. А когда начинаешь трогаться, чуть нагрузку идет, то есть этого нету, то есть стук пропадает. Вот сейчас особенно было слышно. Сейчас пойдем посмотрим, что там под капотом. Смотрим под капотом, слушаем. Ну, это цикленник стандартное, киевская, форсунок. Но слышно стук и так, в принципе, где-то вот в этом районе. Вот первый цилиндр, второй цилиндр, где-то в этом районе. С чем связано, я не знаю. Короче, это полный писец. Машина 50 тысяч не прошла, уже начались какие-то стуки. Это у меня одеяло. Снова я в салоне автомобиля. Даже не знаю, что и сказать, конечно. Охереть можно. Много чего тоже смотрел по интернету, что чего может быть стук. Вот. В принципе, выхлоп ровный, в общем-то, машина работает ровно. Не знаю даже в чем причина. Может быть, это механизм ГРМа. Может быть, какой-то из распредвалов в постели, может быть, где-то что-то там подстукивает. Я даже не знаю, не могу сказать. Но суть остается сутью, что звук присутствует, и он довольно-таки неприятный. Пусть и не громкий, но неприятный. На холодную, конечно, слышно его посильнее. Вот. Потом он, вот прогревшись, машина основательно, вот он вот такой есть. Конечно, его так, в общем-то, не слышно в дороге, еще что-то, но все равно. Машина тянет отлично. Сейчас вот 50 тысяч доходит, она, видимо, прикаталась, сейчас тянет прям отлично. Машина шестиступка, 1.6. То есть, блядь, что за херня, я вообще не знаю. Конечно, можно не заморачиваться, но, бля, может, просто реально масло, которое рекомендуют 5В30, оно херня просто, смазочные свойства его недостаточны. И может из-за этого где-то что-то там, не знаю, выработка пошла какая-то, хер его знает. Еще, конечно, да, нюанс, у них очень маленькая юбка поршней. То есть, возможно, там какая-то выработка, я не знаю. Вот планирую катализатор выбить, потому что много есть тоже видео и жалоб людей, когда просто катализатор начинает крошиться и засасывает через выпускной коллектор в цилиндры и просто задирает их херам. И начинаются неприятности. Мне это, конечно, не надо, тем более гарантии на катализаторы ни хера никакой нету у дилера.
Поэтому, да и вообще гарантия, это, если честно, полная лажина, как я уже это понял. Так это моментами, они при малейшей ситуации стараются просто, блядь, эту гарантию на нет списать. Вот. Не, ну, бля, хер знает, короче. Надо что-то думать. Что там, напишите, если кто увидит это видео. Вот, там, может быть, отпишитесь, что это, может быть, у кого есть. Я смотрел много видео, и много у каких Kia это есть, не только у Рио. Это 15-й год Рио, не только у Kia Rio есть эта херня. И у Optima я слышал, и у кого там, не помню, да, Sportage какого-то, еще какие-то там. У них, походу, это болезнь, что ли, я не знаю. Просто реально напишите, может быть, кто-то что-то знает, может быть, в принципе, на это не заморачиваться или на самом деле ехать к дилеру. Ну, блядь, вряд ли они что-то мне скажут, потому что скажут, что ничего нет, все в порядке, все заебись. Езди и наслаждайся. Поэтому, не знаю, ну вот такая вот ситуация, в общем.